Летние шалавы на тусовку собрались, мнутся на ногах костлявых, все изрядно нажрались. Совсем недавно на загородных виллах Москвы жил-был наркобарон Чих-Пых. Вы спросите, почему Чих-Пых? Мозгами пошевели, дорогой. Он же травку курил. Государственный номер его Мерседеса даже был Чих-Пых. Однажды, в студеную летнюю пору, он из дома вышел, хотел покурить. Заодно бабло 100 чик срубить, пивка хлебнуть, шаурма скушать. Вай, совсем забыл, он же еще и поэт был. Вай, пиздец без уморка, как баран резаный. Если я скурю всю травку, не беда. У меня ее навалом, да. Я ее растил поллета, а потом косил поллета. А также поливал, удобрял, забивал. И собрал пиздатый урожай. Да. Хорошо живет на свете Чих-Пых-Пых. От того, что курит травку пых-пых-пых. И неважно, чем он занят, если он бухать не станет. А ведь он бухать не станет, если, конечно, план не закончится. Да. Трам-парам-парам-парам-парам-пам-пам. Трам-парам-парам-парам-парам-пам-пам. Трам-парам-парам-парарам. Трам-парам-парам-парарам. Не понял. Это все неспроста. Кто-то банчит планом. Без моей крыши. А если ты банчишь планом без моей крыши, то мне не идет бабки. Как, дохода нет? Что же делать? Блин, это все неспроста, да. Надо валить всех. Валить их нахер. Брать и убивать. Ой, тяжело так. На шейпинг надо походить. Ой, как тяжело. Нахуй. Конкуренты злые вы. Как хочу дать вам пизды. Непонятно почему. Я лечу, блядь! Короче, говно какой-то получился. Пошел Чих-Пых за братвой, а в частности к своему подельнику по бизнесу Пыхточку, чтобы разобраться с конкурирующими барыгами. Здорово, баклан. В натуре. Здорово, свинья. Свинья, дай гондон. Летающий. Да, я как раз шел мимо и думал, а нет ли у Пыхточка гондона летающего? А зачем он тебе нужен? Барыги. Чё? Барыги. Кто ж с летающим гондоном на барыг ходят? А совсем недавно Пыхточок на стрелу ходил косому, тот ему бабло должен был. Гондоном и расплатился. Бартер типа. Какой тебя больше уносит? Вот что, когда идешь на разборку, главное эффектно появиться. Если гондон будет банановый, то они подумают, что это шмара, и трахнут меня. А если гондон будет с усиками, то они подумают, что это грузин пришел за планом. А если они мазут по языку и трахнут тебя? Может и трахнут, а может и нет. А я притворюсь, что у меня менстряк. Может, побрезгуют? Тогда тебе лучше взять с усиками.
Да. У тебя есть парасолька? Парасолька? Видишь ли, я как раз подумал. А не захватить ли нам с собой парасольку? Вдруг барыги тебя на голову насрут. Ага. Да. Подержи. Теперь я совсем как настоящий черный грузин. Качай резину. Ага. Ага. Поехали. Маза! Ну чё, за яйца? Ну сейчас кто-то отгребет. Бля, буду отгребут волки подзорные. А если я отгребу? Ни хрена, я тебя с земли прикрою. Ладно, свинья, утешил ты меня. А ну, барыги, выходи по одному. Что за грузин тут к нам припёрся? Он разборок захотел. Пахтачок! Чё? По-моему, барыги меня выпалили. Сомневаюсь, косматый. Ахес. Чё у тебя с голосом, свинья? Си, да прикурил тут немного. У меня в кармане косой завалялся. Свинья! Ну ты вообще офигел, я ж тоже хочу. А что делать? Пятачок, открывай зонтик и бегай взад вперед, а то сейчас срать начнут барыги. А может повезет, если половой рефлекс увидишь. Ага. Кажется, срать собираются. Ой, засрут. Ой, кажется, засрут. Да вы чё, пацаны, совсем охуели? Без моей крыши банчить планом. Я же чихпых. Свинья, блядь. Чё, блин? Я тут все обмозговал и понял. Свинья, бля, буду, это не те барыги. Совсем не плановые. Они не планом банчат, а Герычем. Так, надо их пиздануть. А как? Ща пораскину мозгами. Ой, только бы не насрали. Кабан! Шо? У тебя зенитка на хате есть? Есть! Без понтов тащи ее сюда! Ага. Эй, барыги, подходи по одному, я ваш мама дел. Блять, не стой сзади! Ёб же, шрылый! Зенитка к бою! Барыги, моздай! Ты что, косой? Да, есть немного. Да ты целься, придурок! Ты мне еще в шоколадный глаз попади! Ща порву я их всех нафиг. Давай, кабан, стреляй быстрее! Ага. А, бля! Получил толстый. Ну ты падла укуренная, спущусь, жопу на британский флаг порву. Ага. Ну свинья, ну ты падла, опять я падаю, ну гад, убью нахер. Чих. Пых. Чих-пых. О, бля. О, бля. О, бля. И вот так, друзья мои, благодаря своему подельнику по бизнесу Пихтачку, чих-пих, отгреб. Просто отгреб. Ну ты свинья, в натуре свинья. Пошли лучше дунем. Это конец. Просто конец какой-то. Теперь посмотри этот мультик еще 20 раз. Позови соседа, покажи ему
и сделай вывод. И тебе будет счастье. Много-много счастья. Джага-джага.